Проблемы нарушений сна касаются около 60% населения. Зачастую это связано с избыточным весом и ожирением, заболеваниями щитовидной железы, гипертонической болезнью, возрастными изменениями у мужчин и женщин. В клинике нейроэндокринологии мы решаем эти проблемы в комплексе. Наша новая книга о диагностике и лечении нарушений сна в подарок для наших пациентов. Приходите, и мы вам обязательно поможем. Клиника расположена между метро Новокосино и железнодорожной станцией Реутов.